Тот самый Бочарик в нашем эфире. Российский телеведущий, актер, юморист, телережиссер, шоумен, гений, плейбой, филантроп. Все, бритер. Давайте, здравствуйте, дорогие радиослушатели. Прям вот я взбудоражен был вчера вот этой фразой Владимира Путина о том, что, знаете, Украина может и под внешнее управление ООН перейти на какое-то время, ну и так далее. И, в общем, довольно большой такой сет осмыслений и размышлений этого мне вызвало, и я хочу вот с вами поделиться своими мыслями по этому поводу. А начать с того, что вот что такое сам процесс переговоров, вот, который сейчас идет. Это не, как бы что-то там, предпереговоры или еще что-то. Обычно в переговорах там конфликтующие стороны разводит какой-то авторитетный, но абсолютно нейтральный модератор, посредник. Вот, то есть какая-то, у которого ни там интересов нет, но обе стороны уважают, прислушиваются и так далее. Нынешняя ситуация какая идет? Мы переговариваем, вроде бы и Россия, и Украина признали за США роль модератора. Но на самом деле США это как бы противоборствующая сторона. Тупо, потому что они до сих пор поставляют оружие, разведданные, туду-туду, и их вассалы еще и там по какой-то инерции пуляют деньгами в сторону Украины, заранее смирившись, что все украдут, но зато и они себе, эти евробюрократы, что-то отщипнут. Но, значит, давайте вот реально посмотрим, как ситуация, так скажем, у нас выглядит. У нас есть переговоры с США не как с модератором, а это противоборствующая сторона. То есть вот как бы конфликт зашел в тупик с их точки зрения, потому что Россия не проигрывает, как минимум, в этом конфликте. Модератор Саудовская Аравия, а кто еще? Ну, там, Китай, Украина... Турция периодически тоже иногда. Нет, Турция, там Эрдоган. Турция через структуры НАТО, через торговлю байрактарами, она как бы, ну и не знаю, мне кажется, США было бы почему-то унизительно, чтобы Турция их разводила. То есть на самом деле, по сути, переговоры идут между противоборствующими сторонами США и Россией при модераторских усилиях Саудовской Аравии. То есть вот нам это не говорят впрямую, просто сейчас вот такая... Нельзя многие вещи впрямую называть, но на самом деле это вот так, просто с какой точки зрения не посмотри. А кто тут тогда у нас Украина вот в этом раскладе? Она просто пассив США, которым нужно вот выйти из этой ситуации, минимизировав как-то потери, где-то по ходу ограбив Украину. Мы вот дальше поговорим про эту сделку интересную, которая там... Сейчас, кстати, вот все подробности, они там поступили в Раду, и там люди в Раде ходят просто вот с такими наэлектризованными волосами. В Раде не рады. В Раде абсолютно ничему не рады. Вот. И, значит... Так, сейчас соберусь с мыслями. Вот конфликт длится уже, то есть США этот конфликт там 30 лет готовили, пододвигали это НАТО, мы это все знаем, получили, что-то пошло не так, нацисты на Украине какие-то некачественные, вот им всего давали, а они вот ни контрнаступ, ни вообще ничего, только отступают. Ресурсы жрут, техника горит, деньги воруют. Кстати, Марко Рубио, он прямо так и сказал, мы в состоянии прокси-войны с Россией, так что это вот все подтверждает то, что я раньше говорил, то есть абсолютно выглядит так, что Россия и США ведут переговоры при посредстве Саудовской Аравии, а Украина, ей потом, как мы видим тоже, вот если можете посмотреть, США просто рассказывают, что с ними там будет, и в какую сторону там бежать, и о чем кричать. Это, значит... Вот Украина не субъектна, и никогда, значит, она не была субъектной, и США вообще на эту Украину наплевать, растереть и забыть, перед этим, как я уже говорил, ограбить. Сложность переговоров в том, чтобы не проигравшая, как минимум, сторона России была вот удовлетворена условиями мира. И опять же, говорю здесь, Украина, она где-то там на каких-то, вот где-то просто маячит, и вся сложность, там нужно там как-то им сформулировать это все. Причем, кстати, я поделюсь своим наблюдением. Да. Вот действительно мы выстраиваем, я имею в виду наше государство, выстраивает отношения не с точки зрения, вот как человек, как государство, которое идет на компромисс с Соединенными Штатами
момент, потому что Соединенные Штаты хотят выйти все равно победителями, что вот, мол, мы смогли спустя 3 года, мы смогли примирить Россию, победителями, из Вьетнама ушли победителями. Но самое интересное то, что сейчас обсуждение, значит, наших делегаций с делегациями Соединенных Штатов, вот действительно мы многого не знаем, но все-таки, когда уже идет разговор про хоккейный матч, а это, наверное, там, если не 10-я, то 20-я строчка, вот последовательности про все поговорили, и про хоккейный матч. Надо понимать, что до этого сколько тем было, вот озвучено. 12 часов последний раунд шел, это вообще безумие, и это здорово, ведь значит, Украина также находится, если не на втором плане, то на 3-м, 5-м, потому что мы-то действительно сейчас достигаем целей разными путями, как дипломатическим, о котором мы всегда говорили, наш президент говорил сначала СВО, и наши вооруженные силы сейчас продолжают. И тут уже не важно, Соединенные Штаты пойдут на этот компромисс, который мы уже по факту диктуем, или не пойдут, все равно цели эти будут по факту достигнуты. А сейчас идут разговоры про сотрудничество в Арктике, про космос, про санкции. На хуситов повлиять, потому что напрямую они не могут, кроме бомбежек, а это значит через Иран, а к Ирану у них тоже нету никаких подходов. На прошлом эфире мы про это говорили. Я продолжу свою мысль по поводу вот этих переговоров, и наверняка в течение этих 12 часов переговоров, и, может, из каких-то других источников информации, в США в курсе, что есть очень, так скажем, такая группа людей на Украине, которые просто настоящие нацисты, такие махровые. Это Белецкий, то, что было там батальон Азов, потом полк Азов, сейчас они какие-то... Это террористические организации, только запрещенные. Прям с языка у меня сняли. Я только хотел сказать, что эти гады, у которых там такая мешанина в идеологии, и Рагнарёк, и какие-то эти древние укры с лопатами по дну Черного моря бегают, и что только нет, и главное у них сейчас это стыдно вообще не знать тысячелетнюю историю Украины вообще. Не, можно посмотреть, если на Ютубе полно всяких там конференций, где тот же Белецкий просто так на голубом глазу рассказывает, что они хотят, чтобы была война. Война длинная-предлинная, в ходе которой обеспечивалось выживание белой расы и уничтожение народа на букву «Е». Или, как на украинских, на букву «Ж», к которому Зеленский принадлежит. И, в принципе, этот пазлик, он уже давно, ни для кого не секрет, как он сложился, когда президент еврей, а тут нацисты на танках. И мы, по-моему, несколько раз проговаривали, но главное то, что они демонстративно не подчиняются Зеленскому. Они считают, что война началась, это их заслуга, и что за них воюют все эти мужики, которых ловят везде. Для них это сейчас самый такой жир, самое то, чего они хотели и добиваются. И когда заходит речь о том, что давайте там энергообъекты не бомбить, показательно 2 раза по суджи ракетами. Просто ты там договаривайся, что хочешь, там перед Америкой кланяйся, прогибайся, лежи им сапоги или какие-то части тела, а мы хотим и будем лупить ракетами. И США в курсе абсолютно про то, что есть такая. Они даже в 2015 году запрещали их, просто прочитали отчеты ОБСЕ, что они творили на этих территориях Донецкой и Луганской народных республик, когда там просто ходили в деревнях и... ты был там, наверное, тоже слышал про это. Кто голосовал на референдуме за присоединение к России, который в конце апреля 2014 года прошел? Эти насиловали, убивали, грабили и так далее. Нацисты, собственно. В общем-то, описано везде, кто такие нацисты. Самое главное... И Конгресс США же запретил вообще с этими мразями как-то общаться, инструкторов. А потом передумали. А потом, ладно, ничего. В США всегда таких мразей находят, которые каждый раз в их интересах действуют. Там маджахеды, там в Латинской Америке можно там перечислять просто на всех каких-то людоедов в Африке. И каждый раз по ним это бьет. Про маджахедов мы помним, кончилось это все там Всемирным торговым центром и победным выходом из Афганистана. Я к чему веду? К тому, что когда Владимир Владимирович говорит о этой идее с внешним управлением. А Песков, кстати, сказал, что такой хитрый, прям люблю. Оказывается, люблю его. Его же спросили напрямую,
с Дональдом, значит, Трампом, вы обсуждали эту идею с внешним управлением? Как же он сказал? В тех телефонных разговорах, о которых мы вам говорили, нет, не обсуждали. То есть читается, были телефонные... Это тоже искусство. Это искусство. И когда вот искусство такое прям по верхам, то вот прям наслаждаешься. А самое главное, ведь все понимают. Да. И вот я к чему веду в сухом остатке, что действительно там поговорили, договорились сначала там здесь прекращение огня, здесь не бомбить, здесь замириться, здесь будут ходить какие-то пароходы с зерном. Но нацисты... Помните, как их ездил, умолял просто прекратить огонь. Зеленский говорил им, что он не лох, не лопух, ничего не помогает. Ну, у ребят есть танки, ракеты, артиллерия, все. Поди ты их как-то убеди. Ну, потому что какая судьба у нацистов, у террористов? У них всегда исход один. И они понимают, что если война закончится, соответственно, для них это, скорее всего, будет верная гибель, суд. Нюрнберг, да, и все это возможно. Не, в этом смысле они, да. Так ведь и самое интересное, понятно, что сейчас ТЦК там могут властвовать, все у них там замечательно, я уверен, что там взятки, коррупция и так далее, но ведь если, значит, под внешним управлением придет легитимная власть, там может даже до самосуда дойти. Мне кажется, вот этих всех ТЦКшников поймают, там, я не знаю... Вот я и говорю, это немножко другой, дальше-то другой шаг. Вот какое-то замирение, перемирие, о чем-то договорились, где-то там мониторим, кто, откуда, в кого стрельнул, и просто увидят, что, собственно, ну вот есть вот люди, которые не подчиняются приказам командования и никогда не собирались. Они просто, ну вот сейчас у нас цели совпадают, давайте там в одну дуду дуть. А не совпадает, будем лупить по... Другое дело, что далеко на территорию России-то у них лупить не получится, но возможностей это перемирие сорвать у них очень много. Но ведь те террористические ячейки, которые там создавали Соединенные Штаты, это же такая, как некая болезнь, которая в итоге, как чума, которая распространяется, в итоге да, выходит за рамки географические. И вот то же самое, что здесь. Вот куда они пойдут? В Европу пойдут? Оружие куда? Вот я не знаю. Давайте вот в Россию они точно не пойдут, потому что вот они же там во время своих ритуалов обязательно у них вот эти татуировки делать, и там эти все повара-водители вдруг оказываются в черепах, в нацистских этих инсигниях всяких. Поэтому я думаю, если они пойдут в Европу и в США, это уже их проблема. А я пока вот хочу сосредоточиться на том, что вот эта идея о том, что под управлением ООН в какой-то момент, вот она не на пустом месте возникла, и, собственно, может быть, оно вероятнее всего так и будет, если не найдут управу на вот этих вот уродов, я бы так сказал. Самое интересное, что, опять же, нашему президенту приходится напоминать международным организациям, собственно, о их изначальных задачах. Ну, зачем они существуют вообще? Еще мне понравилось, он же Восточный Тимор упомянул в качестве примера, там, и мне понравилась там формулировка, которая существовала в отношении Тимура 25 лет. Это называлось «несамоуправляемая территория под управлением». Я уж не помню, Португалии или там Индонезии. Ну, вот это такая вот несамоуправляемая. А это же что? Это джунгли, там какие-то племена, какие-то царьки, корольки. Их очень много. Там никакой промышленности. Я про Тимор. Хотя вы подумали, что про Украину. Ну вот, и как бы вот есть сравнение такое, когда вот просто все против всех, банды. И на Украине это понимают прекрасно, что как только вот возникнет какое-то перемирие, даже еще выборы не объявят. Вот эта ненависть, которая просто там накачивают население, оно найдет свой выход. Действительно, там есть же там у них сайт, где эти ТЦКшников данные всякие выкладывают. И, ну, в общем, это будет гражданская война, скорее всего, не самоуправляемая территория, где действительно в какой-то момент, наверное, надо будет вводить войска. Кстати, ООН. Белый дом же уже отреагировал на предложение нашего президента. Да, что решать должен народ. Да, в соответствии с Конституцией. Я просто вспоминаю курс Украины по Конституции. У них же четко прописано стремление, значит, в сторону Евросоюза. НАТО. Рюте говорит о том, что вопрос членства Украины в НАТО как поводили снят. НАТО и по губам, да. Как, в общем-то, все констатируют. В общем, тут подзабили, значит, и, да. Я думаю, и там, значит, с продвижением наших вооруженных сил.
никогда России не простят, что мы Киев за 3 дня не взяли. Будут всегда на нас обижены за то, что так медлили. Подытожили. Да, и к чему бы я хотел перейти? К тому, что у Трампа же вот Гренландия чешется все. Вот он все время вспоминает про эту Гренландию, и, собственно, какая-то риторика в смысле там аннексии территорий, соблюдения международных каких-то законов или там правил, она просто вся ушла из этого. Ну, зачем ему вот просто вот тут говорить одно, а тут вот говорить... Нет, давайте так вот есть... Мы хотим Гренландию, а вам, значит, там все, что вы хотите на Украине. 100-километровую буферную зону вдоль границы для национальной безопасности, Одессу, Николаев. Я думаю, вот серьезно, Но разделяй и властвуй. Сейчас вот такой сценарий вообще, в принципе, на геополитической карте мира. Я бы не согласился. Сейчас фаза, то, что США не могут просто вот физически с тем, как они довели свою экономику до деиндустриализации. Ну, а чего индустриализироваться, если у тебя ты всегда можешь напечатать денег сколько хочешь. И с 2008 года они просто, вот, когда за пожар, собственно, кризис экономический, просто погасили там печатанием кучу денег, оба работает. А что работать вообще, какие-то заводы, когда можно просто денег напечатать? Тебе они сами все привезут, вообще удивительно. Еще и заводы-то вывезли из страны. Где сейчас американские-то заводы базируются? Ну, вот они сейчас пытаются. Я и говорю, поэтому сейчас нет положения такого, что ты так смотришь на карту мира, и тебе нужно там вот разделить, как-то там властвовать. У них 800 баз военно-морских по всему свету, и более 50% бюджета Пентагона уходит на содержание этих баз. И вот я хотел попозже про это говорить, но давайте сейчас вот этот сигнал-гейт, то, что вот ушла эта переписка, там 4-й день уже штормит в США, то есть я немножко там слежу за прессой, просто хотите, значит, жену одну в отпуск отпустить, пусть с Майклом Вольцем едет, и из его чата все будет всем известно, каждый ее шаг. Вот буквально на таком уровне шутят. У меня полное впечатление, что немножко это утечка специальная, потому что вот всполошились в Европе, например, из-за фразы Джей Ди Венса про то, что да задолбала эта Европа, сидит у нас на шее, на хлебнике. Через пролив с хуситами проходит всего 3% торговли США и 40% торговли Европы. А мы, значит, вот поднимая наши самолеты и бомби этих хуситов. Мне кажется, вот ради того, чтобы вот еще раз подчеркнуть Европе, что хватит, вы уже там насиделись на шее США, давайте как-то сами уже привыкайте. В последний раз мы вас спасаем от хуситов, и ничего они не спасли. Хотя сколько уже заявлений было, прямых, то есть вроде не обязательно даже такие утечки. И Трамп неоднократно говорил, ну вы кормитесь, вы откровенно, вы нахлебники, вы же сколько у нас постоянно забираете из бюджета. Не, вот это-то и удивительно, что вот в какой-то момент уже не надо ничего разделять и ни над чем властвовать. Отвалите от нас, у нас идет фаза сжатия, так сказать, фаза изоляционизма, где нам нужно там экономику в порядок привести, идеологию, там это все глубинное государство, сушить Вашингтонское болото и так далее. То есть дел дофигища. У Трампа, как он уже менее чем за 2 года это все успеет сделать, непонятно. А 2 года это до выборов в Конгресс, где уж постараются вот эта мировая жаба, чтобы у него вот так не получилось, что большинство в Палате представителей и в Сенате. Да, потому что порой некоторые эксперты говорят, вообще у Трампа, значит, недели, даже там не месяцы, не годы, недели, потому что через 2 года уже надо представить какой-то действенный результат. А, кстати, учитывая на вот эту идею с внешним управлением, тоже дискутировал сегодня по этой теме, это же получается, зачем это нужно? Чтобы провести легитимные выборы на чтобы Украине. Подписать с кем-то, кто хотя бы... Так это же сколько времени нужно на подготовку кандидатов и так далее. Трамп будет настаивать на заморозке конфликта, на режим прекращения огня, особенно на фоне нашего продвижения. Он добьется прекращения огня хоть в каком-то виде и умоет руки, вот серьезно. Ну, просто вот это вот тянуть на себе там
При этом там как раз закончатся вот те деньги, которые Байден еще выделил, и которые Конгрессом законодательно, в общем-то, одобрены. Он не может это просто так приостановить. Кстати, раз пришлось уже про Трампа заговорили, я прочитал, как он действует. Он же пуляет свои указы, то есть вот эти прямого действия приказы с большей скоростью, чем Верховный суд их может отменять. То есть он пуляет указик, Верховный суд такой, сейчас мы его отменим. Там нужно собраться, рассмотреть, потом апелляцию подает, а он уже еще 6 указов, и просто вот он быстрее, чем судебная система, и все просто смотрят и видят, что вот эти хваленые институты, все вот эти вот отцы-основателя, все эти рабовладельцы, которые гениальнейшую систему придумали, которая вот там 300 лет живет, это просто валится, рушится, трещит у них на глазах. Кстати, кто вот так же действовал еще в истории, как вот сейчас действует Трамп? Адольф Гитлер. Вот когда его выбрали канцлером, он просто посмотрел на этот свой Рейхстаг и просто про него забыл и забил. И начал просто вот эти вот, все исправлять указами, если кто... Что в том и в другом случае приходится подчищать конкурентов. Ведь у Трампа сейчас ведь тоже продолжается внутренняя борьба. Они все затихли. Вот в том-то и дело. Еще люди как раз, все наблюдатели говорят, а где демократы-то? Что они? Что Обама вообще в рот воды набрал? Там, Байден, понятно, он где-то там подгузники на голову одел и ошибся просто и молчит. Это как раз в тему того, что Трампу нужен быстрый результат, иначе тогда уже начнут демократы действовать там уже через 2 года. Мол, вот Трамп пришел с такой амбициозный, ничего не добился, значит... Поэтому, да, такая торопыгость, ему нужно еще вот встряхнуть это все изнутри так, чтобы что-то там себе подготовить. Увлеченный человек, увлеченно рушит Соединенные Штаты, я только не могу не аплодировать этому, потому что и так, или так, там что-то к какому-то идет, в общем-то, может быть, вот этот изоляционизм приведет к тому, что Штаты вот станут такими вот штатами, и все. И больше вообще никому не будут приставать в мире, не лезть со своими этими... Раз минутка остается, поделюсь наблюдением про Илона Маска. Тоже все шутили, что он поставил себе в рабочий кабинет игровой компьютер, и я вижу сейчас новости, выходят новые игры, а Маск комментирует практически все. Все игры? Да, в социальных сетях, вот в частности одна там вышла от Ubisoft, и там прям вот такие столкновения прямые в комментариях. Ubisoft — это Assassin's Creed, да, вот вышел один из их китайцы купили, кстати, да. вот только что. Да, но, видимо, не оправдались эти продажи. Причем китайцы будут делать такие нормальные, где там, я не знаю, там белые, негры, вообще без всякой вот этой волкизм, без всякой повесточки, а вот оставшая часть Ubisoft будет там феминистски правильные какие-нибудь игры делать. Короче, в игрушки играет Илон Маск, видимо, пока еще он не понял, что такое серьезная политика. Посмотрим, кстати. Это интересно, на самом деле. Вот я говорю, это очень интересно. Может быть, они действительно какие-то визионеры, но у всех глаза на лоб лезут, что они делают, что они там Министерство здравоохранения упразднили практически, там все эти агентства. И почти добили USAID, кстати говоря. Прервемся на новости. Первая половина, пролетела безумно быстро. Слушай, вот ты сейчас в перерыве, вот представление, которое ты прочитал, которое сгенерила нейросеть, это мне гораздо больше нравится, чем вот это вот актер, режиссер, автор, там, культурист, я не знаю, стилист, визажист. А то, что это зеркало госпропаганды с народным юмором и мемами, вот это... Но признает нейросеть все-таки. Я тогда кто это, Кандинский какой-то? Нет, это DeepSeek. DeepSeek? Китайский. Ах, ты китаец. Его позиция, нашего прекрасного Андрея Бочарова, зеркало госпропаганды, но с элементами народного юмора, что делает его фигуру одновременно влиятельной и поляризующей. И еще мне очень нравится, что в Китае про меня знают. Поляризующий. Поляризуем дальше в ходе эфира. Дорогие радиослушатели, если пропустили первую половину нашей замечательной, увлекательной беседы, обязательно заходите после на YouTube канал «Радио Спутник». Про Телеграм не забывайте, ВКонтакте, везде все будет продублировано. И, собственно, можете посмотреть полную запись нашего эфира. Ну, а мы, я думаю, продолжаем. Продолжаем. Я хотел поделиться тоже своим подозрением, почему Владимир Зеленский неожиданно начал вот что-то говорить, там, вы на меня ставьте, я молодой, там, значит, там, а Путин, между прочим,
На 6 лет, по-моему, Трамп старше Путина. Жена Макрона старше Путина. Так что зря он в этот эйджизм как-то... Он это делает, на мой взгляд, чтобы пустить дымовую завесу. Действительно, перед действительной сенсацией это сделка, которую вот-вот подпишет Зеленский, а потом утвердит Рада. Стали вроде бы ясны ее детали, и я их уже озвучивал, вот еще раз скажу, что создается некий фонд, в котором уже считается, что США уже половину денег, свою часть денег внесли. Сколько это там? Трамп озвучивает 350 миллиардов долларов. Раньше он озвучивал, в самом первом драфте он озвучивал 250, чтобы 500 получилось. Потом он, в общем, все время все хуже и хуже для Украины по количеству денег. Вот, значит, этот фонд, в который типа США уже внесли вот эти вот там деньги, условно говоря, там свой там триллион. И фонд будет существовать, пока он не наполнится с украинской стороны доходами просто от всего, что осталось на Украине. 50% вот что бы вы там ни сделали, там выкопали какую-то, я не знаю, там картошечку, половину отнесите в клювики, значит, там по первому требованию они должны выплачивать. Все это, естественно, на американских счетах. Собственно, это замаскированное ограбление Украины. Просто вот все, что у вас есть, там инфраструктура какая-то действующая, давайте половину с нее. Какие-то там проекты по добыче недр, то тоже давайте все тащите. Очень интересно, каким образом вот при такой сделке будет восстанавливаться что-то на Украине. Потому что если придет инвестор европейский, или там они создадут какой-то пул и скажут, вот вам деньги на восстановление, половину себе забирает США. Просто пока вот не достигнет своих там каких-то показателей, скажет, что вот, вот все, в 10 раз больше, чем мы заплатили. Все, дальше можете дышать. Андрей, давай Африку вспомним. И Францию, которая превратила фактически в колонию. Тоже, да, вот, пожалуйста, пришли, выкачивали, а толку-то? И все это до тех пор, пока на отдельные африканские страны не послали куда подальше, не переориентировались в сторону там БРИКСа, и, в общем-то, надеясь на действительно... Я боюсь, что это очень надолго, потому что вот эта вот коррумпированная элита, допустим, какая-нибудь португальская колония, вот возьмем у нее, кто у нее элита там, кто хотя бы писать и читать умеет. А ездили они учиться читать и писать в Португалию. И вот они там управляют этой португальской колонией. С удовольствием ее грабят, забирают все деньги. Туда же в Португалию. Не в Португалию, может, в Швейцарию. Вот и так же с Украиной будет тоже. Это вот... А главное, вот те самые нацисты, которых мы упоминали в прошлом получасе, они вполне будут в курсе про это все, про этот грабеж. Да мало, это вот сейчас объяснят вообще всем, что это такое. Просто все увидят, потому что этот уже документ на рассмотрении в Раде, и уже он в прессе гуляет уже как подтвержденный, что вот такие условия. Поэтому... Господа, вы в рабстве на несколько поколений вперед. Причем в каком-то таком, что вот это там 19 век, вот просто... Вот теперь вы должны, по первому требованию переводите деньги, там все очень... Там даже отдельно прописано, что если при платежах какие-то комиссии возникают, то они за счет Украины. Вы же, собственно... Все издержки. А мало того, с момента подписания Украину ставят на счетчик. 4% в год будет капать вот к той сумме, которую пропишут в этом договоре. То есть, вот, ребята, вас просто, извините, кстати, мне украинцы... очень одно мнение понравилось. Неужели будут действительно американцы заключать эту сделку с действующей властью нелегитимной, учитывая, что потом придет власть другая, под присмотром ООН, неважно, это ведь как один из сценариев, а они скажут, слушайте, ребят, та власть была нелегитимна, мы Конституцию будем переписывать в связи с тем, что сейчас изменились там территориальные границы и так далее, и так далее. И все, от того государства уже ничего не осталось, и от той власти ничего не осталось, поэтому с нас, там все эти взятки гладкие. Я думаю, с одной стороны, у них все-таки они думают, что каким-то образом они будут в вассальных отношениях там с Европой и США, а тут, собственно, что, вот вы наши вассалы, вы всегда будете делать то, что... Что прикажем. Что прикажем, да. Либо другой вариант, что действительно все это там какой-то народный гнев, какой-то переворот, где, значит, никаких долгов не признаем, дефолт по всем, все с нуля. Наверное.
Вполне возможно, что Трампу же действительно, вот мне кажется, сейчас главное показать, что он где-то выигрывает. И вот если они там триллион поставят, например, в качестве вот это, конечной цифры наполнения этого фонда, он просто скажет, вот видите, я вам уже триллион заработал. Просто. Да. Может, этого хватит. Отчитаться же надо перед избирателем. А Зеленский, он, мне кажется, уже просто вот этого боится и вот начинает там эти тепловые ловушки отстреливать там по поводу «ставьте на меня, не ставьте на них». Давайте перейдем к коалиции желающих. Знаете, таких коалиции млеющих от удовольствия. Это коалиция желающих. Есть желающие? Молчание в зале. Коалиция мечтающих. Коалиция соизволивших. Вообще название, конечно. И один жаждущий в лице Макрона, по всей видимости. Не знаю. Давайте зафиксируем, что это уже третья встреча, которая кончилась ровно тем же, что и предыдущие две, там состав немножко этих желающих менялся, расширялся. На первую же даже этих не позвали, этих прибалтийских тигров. Не знаю, были они сейчас или нет. По-моему, были. Сейчас у них большой состав был. Но кончилось все тем же, что и предыдущие две. То есть уперлись в то, что вот давайте мы что-нибудь там введем свои, значит, войска и самолеты готовы дать. Только давайте Америка нас будет защищать от ракет, которые туда, естественно, прилетят. Потому что недвусмысленно наше руководство сказало, ребята, раз вы входите на Украину, вы комбатанты, значит, по вам, в общем... По всем базам, дислокации, и это все понятно. Единственное, может быть, они что могут придумать, это вот, когда утвердят список энергообъектов, по которым, мы согласимся не лупить, и они, не знаю, там, за печкой этого энергообъекта будут сидеть, чтобы не прилетело. Но, с другой стороны, извините, это страны, прямо участвующие в конфликте. Сейчас, если это не сейчас это наемники называются. Я и говорю... наемника до миротворцев, в понимании. Я и говорю, Россия не признала... А Макрон такой, мы не будем спрашивать у России разрешения, чтобы, значит, зайти на Украину. И что-то как-то и не заходит. Как-то все равно сыкотно, как у нас говорили. Я уже прошу прощения. Неэфирное слово, извините. За сленг, но как будто берут на понт. Вот кто первый? Какой понт? Кто первый свои войска Вот про отправит? нейросети. Вот помнишь, нейросети в какой-то момент начинают галлюцинировать. Вот просто какой-то бред нести такой. Вот они, по-моему, вот галлюцинируют, собираются. Зачем собрались? У них нет никакого документа, над которым бы они работали и что-то править. Они просто собрались, опять поняли, что без поддержки США их просто там всех разбомблят. Извините, разбомбят. И чё? Давайте и четвертый раз соберутся. Я говорю, максимум, что вот договорятся, что к энергообъектам будут сжаться их войска, изображать какую-то там миротворческую миссию и просто молиться, чтобы нацисты не ударили по энергообъекту в России, а Россия в ответ по энергообъекту, где сидят какие-нибудь французы с литовцами в карты играют. А вполне все так может быть. Давайте еще одну тему, мне кажется, такую, которая в свете последних новостей, интересных, таких тектонических, таких, она немножко там замылилась. Но Зеленский опять начал бредить по поводу Будапештского меморандума. Что ж вы, значит, такие, вы нам обещали, но ничего не сделали. Давайте напомним, что Будапештский меморандум был заключен в 1994 году, когда на Украине, у Украины был статус не присоединившийся к блокам, нейтральный. Это все у них было написано не в Конституции, а написано, типа Декларация независимости, вот что-то такое. И, конечно, с такой страной, что там будут эти ядерные ракеты стоять, если, тем более, пункты управления все в России. И давайте... Я прекрасно помню, что тогда украинцы считали себя самыми хитрыми. Они вот прям... мы ездили на гастроли, это еще КВНовский период у меня был, прям по нескольким городам едешь там, играешь, и они такие, как бы всех накололи, понимаешь, нам теперь и армию не надо, значит, содержать огромную, и вот это вот, значит, это фонящее какое-то ядерное все, оно нам и так не нужно, все забирайте, и как бы там вин-вин просто. Вот прям 100% вам гарантирую, что без всякого сожаления они на это шли и считали, что всех победили, всех накололи с хитростью вот этой рагульской. Я хотел обратить внимание, что на момент распада
СССР на Украине было очень много войск и складов с оружием, и вообще это такая военизированная часть России была, потому что, если мы помним, все походы на Россию, они шли вот так вот через Украину, собственно. Так вот, на Украине в 91 году было 8700 танков, 11 БМП и БТР, 11 тысяч. 8700 танков, 11 тысяч БМП и БТР, это в 91 году, 18 тысяч единиц реактивной ствольной артиллерии, 2800 летательных аппаратов, это самолетов, вертолетов, это все боевые единицы. То есть просто огромное количество вооружений. Я, кстати, еще добавлю по цифрам. Она же унаследовала 100, вот у меня открыто как раз 176 межконтинентальных баллистических ракет. Не, это распилили все. И 2,5... Ну, это я просто говорю, что было унаследовано так или иначе. И Украина-то была третьей ядерной державой в мире. Ну, она по большому счету не была, у нее не было... Вот это было... Ну, я не знаю, Туву можно называть ядерной державой, если там есть шахта? Нет. Я просто хотел подчеркнуть, что в 1994 году этот был меморандум типа подписан, было вот столько всяких войск и вооружений, а в 2014 году вдруг оказалось, что на Украине есть всего что-то около 600 танков, причем Т-60... Т-62, Т-64, по-моему, вот самые такие, причем они, не на ходу, там 10% всего на ходу. Они начали вот под эту сурдинку, что, значит, мы теперь нейтральные, нам все, значит, пообещали, что никто на нас не нападет, там, кто там, Россия, Америка, Франция, Германия или там Великобритания подписали этот меморандум и начали просто продавать по всему миру это оружие. Просто все продали. Причем продала-то, вот, может быть, да, логично, нам не надо столько оружия, и какая-то при Минобороны Украины создается структура, которая там, все это продает, гарантию, запчасти обеспечивает. Как-то официально и цивильно все это делать. Нет. Эта техника вся, она испарилась с Украины. То есть она как-то так, что-то там в Африку 3 танка продали, 2 самолета там Павла Эскобару у него были. Это, кстати, вот у него были какие-то там точно из запасов украинских и гранатометы, и автоматы. В общем, и никто с этим особо разбираться не хочет. Вот просто они... Про это они что-то вот не ноют, что вот им кто-то им, значит, опустошил все Зато уже на опыте распило сначала советского наследия, теперь, значит, натовских складов и всего прочего. Ведь когда Трамп пришел к власти, он же, мне кажется, он был в шоке от того, сколько денег утекло. Просто в никуда. И никаких отчетов. Куда потом это оружие пошло? Большой вопрос. Сейчас у мексиканских наркокартелей все это находят. Там прям какие-то... ходят ребята с джавелинами, и прям видно маркировку, и там какой-то лист сопровождающий, где это вот все на Украину было. Бог с ним. Это кто-то сомневается, что ли, что так оно. А мне вот еще в этой истории с Будапештским меморандумом судьба, я просто его видел, он такой красивый корабль был, академик Сергей Королев. Я просто в Одессе любовался вот с такими шарами белыми. Он вообще был очень красивый, большой. Это научное судно, что там за космосом следить, и оборудованием там под завязку, и он постоянно был в каких-то экспедициях плавания, без дела не стоял, все время приносил Советскому Союзу какую-то пользу. Я тут в научные какие-то... Очень дорогая штука, очень ценная, очень нужная. Ее продали в Индию по цене металлолома. Просто вот готовый вот это вот судно. И там просто его, как говорится, на иголке просто его расплавили. Это вот так вот с наследием Украина обходилась. И теперь вот что-то про Будапештский меморандум, это должно, знаете, вот такой вот у людей смех вызывать такой... саркастический, как что звучит? Вот так, вот так вот, вот когда Украина что-то о Будапештском меморандуме подписали и украли все, что было ценного. Вот такая вот. Еще одна тема у нас есть потрясающая, на мой взгляд. Давайте. Под оставшееся эфирного времени, время которого у нас еще достаточно. Про бренды поговорим.
Да, вот то, что у нас Аристон возвращается, и уже прям везде пишут, что южнокорейцы прям уже... Там вот LG, прям, Samsung, Hyundai, да, прям хотят вернуться, и там же у них остается, по-моему, совсем немного времени, пока они обратно за 10 тысяч могут свои какие-то активы выкупить. А мне очень мем понравился, что... Ну, что кабинет Путина, и кто-то там говорит, что чипы заканчиваются от холодильников и микроволновок. И давайте Аристон обратно пускать. Вот они опять будут холодильники и микроволновки делать, а чипы мы оттуда наковыряем. Ну, может и так. Может и такой подход. Мне кажется, что с этими брендами, вот как 3 года жили без этих брендов, и вот, не знаю, мне кажется, что прожили бы еще дальше. А какой-то... Один из верных, на мой взгляд, шагов будет, чтобы уж точно вот вернувшиеся бренды обеспечивали пункты продажи, гарантийное обслуживание на новых территориях и в Крыму. 100%. Вот только с таким условием. Пусть возвращаются, наверное, пусть работают. И мое личное пожелание просто ко всем этим брендам, пожалуйста, хватит вот эту свои умные, умные бытовые приборы делать. Это просто какой-то бред и ужас. Я вот хотел найти стиральную машинку, которая вот просто после спорта кинул там майку, все это поставил, крутанул, достал, высушил. Я не смог найти вот что-то, чтобы везде они каких-то этих мозгов понапихали. Если умные, ну, разбери носки по парам. Я не знаю, там в холодильнике скажи, что мы не пей столько водки, чтобы он говорил, телевизор тебе говорил, не смотри эту хрень. Вот тогда умные. А так, ну, это просто тещи искали телевизор в подарок, блин. Да. Они все умные, они все с какими-то этими вот андроидами, которые там, они сами будут тебе рекламу показывать. А ты им слово, они тебе 5 в ответ. Да, пожалуйста. Вот бренды, которые там, я не знаю, будут, которые есть у нас, которые продаются. Надо клишицу попросить, пропишите, чтобы у них обязательно в линейке были тупые бытовые приборы, вот такие, как молоток прям. Вот ему надо стиральной машинке вот просто покрутить это белье, эти майки с трусами спортивными и носками, и просто вот там отжать. Мы, россияне, люди умные и находчивые. Нам можно технику и обычную. У нас все-таки руки из правильного места растут. Хуже всего, они же горят потом, эти блоки, вот, они там начинают размышлять о чем-то своем, эти бытовые приборы, и эти блоки сгорают, ты просто выкидываешь готовую стиральную машину, которая, я не знаю, там еще вот как эти холодильники ЗИЛ до сих пор же работают. И эти бы тоже работали, я не знаю, там 70 лет. И две клавиши нажал, там крутить, отжать, и все. Я помню, готовил сюжет, это где-то вот уже 2 года назад был массовый сбой у техники Xiaomi, если я не ошибаюсь. Да. Когда, они в какую-то всю в экосистему что-то сами там... по себе стали, значит, кататься эти роботы-пылесосы по квартирам. А есть отдельные двери, которые тоже работают вот через эту всю систему. И, короче говоря, многие просто домой не могли попасть, потому что вот умная дверь вдруг внезапно стала тупой, грубо говоря, и она не открывается. Все, и ничего ты с ней не сделаешь. Ваша мама пришла, молока принесла. Нет, у нас на сервере нет таких этих живущих здесь. Вот я не думаю, что это возраст. Все-таки, да, иногда надо свое брюзжание на возраст списывать. Но вот мне кажется, пусть предмет, вот его предназначение, не знаю, там, пусть он и будет простой, а не какой-то, еще эти инструкции надо читать, что-то там понимать, какие-то гарантии. Вот пусть вернувшиеся всякие бренды делают простые автомобили, простые эти стиральные машинки, холодильники и так далее. А еще можно им наклеечки всем на эти стеклянные двери всех салонов, там, что в 2022 году вот этот бренд сдриснул с России. Заклеймить? Ну да, от слова клей. Заклеймить. И как бы человек ни к чему не призвать. Вот просто человек посмотрит, так, вот этот бренд, значит, сваливал, а этот нет. Ну, может быть, у него какая-то мотивация будет там, к другому бренду обратиться. Ну, вот сам ждешь какой-нибудь бренд, какой-нибудь товар, который ушел из России. Вот если так даже вот порассуждать. А я, честно говоря, я же только что описал, я же вот этот лудист. И ну, это же касается не только техники, мне все попроще. Там,
Одно время я ощутил, что вот любимый бренд спортивной одежды и кроссовок ушел, но потом я что-то так пошарился в интернете, оказалось, что он весь есть на известном китайском сайте и в 4 раза дешевле, чем вот в этих флагманских магазинах в Москве, бренд на букву А. Заказал себе на пробу партию. Если их там вот и шьют в этой Индонезии, в Китае, то и, собственно, зачем нам посредник в виде обладателя этого бренда, который 3/4 наценки за обладание этим брендом с нас берет? Не, вообще никак не ощутил. Ну, говорят, автомобилисты как-то вот ругаются, там, вспоминают, что вот были какие-то чудо-машины, но после того, как там BMW и Mercedes просто взял им, отрубил все функции, вырубил всю эту вот как ее, аппаратуру, которая там может проверять ошибки или там перенастраивать как-то автомобиль, мне кажется, вообще какая вера после этого? И вообще подумать, что ты ездишь на автомобиле, где у тебя уже все функции, ты уже заплатил за него, и тебе нужно $18 в месяц платить, чтобы обогрев сидений вот включился. Это BMW вот так вот делал, между прочим. Подписка? Такая да, по подписке. А давайте вот скорость от 65 до 70 по подписке. Вот до 65 бесплатно. Вот эти 5 километров мы едем, и после 70 бесплатно. А вот чтобы вот эти 5 километров ездить, давайте заплатите там. Вот это бред какой-то. Ты купил вещь, и все, владей ей. Всем ее потенциалом. Зато в России одни из самых дешевых айфонов в мире. Кстати говоря, вот казалось бы, вроде санкционное давление с одной стороны, а с другой стороны техника есть, пожалуйста, в любом магазине она присутствует. И так как нет вот этой официальной, значит, наценки дистрибьютора, то, соответственно, да, у нас это по такой более привлекательной цене. А еще случай прекрасный вспоминаю, раз уж так заговорили про эту тему. Видеоигры же тоже нельзя покупать. Все эти компании ушли, наши доблестные игроки. Я только StarCraft. Иногда раз в полгода. Ой, там... И самое забавное, наши стали покупать через Турцию. Ну, вот эта вся история, турецкий аккаунт, это же никто не запрещает, свободно это можно делать. Значит, Sony узнала, что россияне рванули туда, и в итоге подняли ценник в регионе, да, собственно, у турков. Ну, а наши начали в Пакистане. Наши начали, да, Иран, Пакистан. Находчивые люди все-таки у нас. Так я что-то хотел сказать, какую-то историю тоже рассказать. Про автомобили, что ли? Забыл. Ну, не буду вспоминать в прямом эфире. В общем, вся эта... про айфоны. Айфоны, мои друзья, как ни крути, а после седьмой модели нам продают тупо фотоаппараты. Весь функционал, который нам нужен, там мессенджеры, в интернет сходить, туда-сюда, и все. Вот он не меняется качественным образом после 7 модели, только идут какие-то, значит, эти улучшения фотовозможностей, и вы покупаете за мега деньги просто... И кнопочку одну переставляют с одного места на другое. Чуть лучше фотоаппарат, и, честно говоря, если так на это посмотреть, то все это глупо. Теперь мы поворачиваемся, видим, что времени у нас остается совсем ничего, поэтому, про сигнал-гейт уже не поговорить. Уже отдельно, видимо, на следующей неделе, дорогие радиослушатели, уже другой гейт будет. Тот самый Бочарик, ведущий Денис Воробьев, был для вас. Всего доброго.